Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Ночью почти трехкилометровая колонна грузовиков с гуманитарной помощью из подмосковского Нарафаминска вошла в Воронеж, а утром направилась в Белгород. При этом еврокомиссар по гуманитарным вопросам Кристина Георгиева подчеркнула, что любая гуманитарная поддержка от России может попасть на территорию Украины только после инспекции и согласия украинской власти. Мы бы хотели увидеть уважение норм международного гуманитарного права и соблюдение принципов нейтралитета, беспристрастности и независимости при доставке гуманитарной помощи. Другими словами, мы должны увидеть, что именно представляет из себя гуманитарная помощь из России. Кроме того, право раздавать гуманитарную помощь должны иметь только работники Международного Красного Креста. Федеральный канцлер Германии Ангела Меркель выступает за продолжение переговоров по разрешению украинского кризиса с президентом России Владимиром Путиным. В интервью немецкой прессе канцлер заявила, что надеется на конструктивное сотрудничество с Москвой, однако не признает действия России, совершенные по отношению к Украине. В первую очередь аннексию Крыма. По словам Меркель, соблюдение территориальной независимости государства и запрет менять границы в одностороннем порядке – это главная европейская договоренность. Россия согласилась изменить маршрут конво гуманитарной помощи для жителей Луганской и Донецкой областей Украины. Об этом сообщил глава МИДа Российской Федерации Сергей Лавров. По его словам, российская сторона вчера получила ноту от Украины с подтверждением готовности принять гуманитарную помощь. Схема доставки груза в Украину была согласована между Москвой, и Киевом и рядом международных организаций. Красным Крестом ООН и ОБСЕ отметил российский политик я с осторожным оптимизмом могу сегодня сказать, что, по-моему, все уже возможные и невозможные предлоги были сняты. И я надеюсь, что в самое ближайшее время эта гуманитарная акция состоится под эгидой Международного комитета Красного Креста. Вместо отправки гуманитарных конвоев лучше бы Россия прекратила поставлять боевиков и оружие на восток Украины. С таким заявлением выступила министр иностранных дел Австралии Джулия Бишоп. Дипломат отметила, что любые попытки россиян вести войска на Донбасс под прикрытием гуманитарной миссии будут расцениваться как агрессия со всеми вытекающими последствиями. В Австралии обращают внимание, что поставки оружия террористам только увеличились после того, как они сбили пассажирский лайнер малазийских авиалиний. Угроза российского вторжения в Украину снизилась, считает министр иностранных дел Польши Радослав Сикорский. Этому способствовала отправка на Донбасс гуманитарного конвоя. Однако угроза, что вместе с гуманитарным конвоем на территорию Украины попадет вооруженный эскорт, существует. Москва пошла на диалог с Киевом и Международным комитетом Красного Креста, отмечает дипломат. Россия продолжает накапливать войска на границе с Украиной, заявляет губернатор Сумской области Владимир Шульга. В частности, на днях со стороны Федерации к Сумской области прибыли 30 платформ с российской тяжелой техникой и находятся в 15 километрах от границы. Накануне замминистра иностранных дел Дании Даниил Лубкивский сообщил, что для психологического давления на Украину Россия проводит на границе военные учения. Боевики продолжают вести огонь против сил АТО. Наши бойцы дважды были обстреляны в Луганском аэропорту. Также из минометов и градов бомбили позиции блокпоста и автомобилей сил АТО в районе населенных пунктов Иловайск, Петровская, Стуклова Балка, Кринички, Шишковая. Кроме того, со стороны Российской Федерации украинские силы трижды были атакованы около Ильинки и Степановки. Обстрелы велись из градов и ствольной артиллерии. Тем временем силы АТО продолжают на наступает по нескольким направлениям одновременно. Террористы ощущают острую нехватку живой силы и вооружения. Бойцы АТО получили возможность окончательно блокировать террористов в Горловке, Луганске и еще двух опорных пунктах боевиков. Накануне вечером под Донецком погибли 12 бойцов, антитеррористическая операция около 10 получили ранения. Автобус с украинскими силовиками был обстрелен боевиками. Видео с погибшими выложили в сеть террористы. ЧП подтверждают в правом секторе, в частности об этом на своей страничке в соцсети написал спикер партии Борислав Береза. На одной из шахт Донецкой области вторые сутки продолжают тушить пожар. Он вспыхнул на первом участке шахты управления Покровского в Красноармейске, сообщают в ГосЧС. На месте ЧП работают семь отделений горноспасательной службы угля. Работу шахты приостановили. Вспышка газовоздушной смеси произошла вчера утром на глубине 815 метров. В результате взрыва пострадали 22 горняка. Более 350 человек выехали из Луганска по зеленому коридору за последние сутки. Об этом сообщили в пресс-службе Луганской областной государственной администрации. С начала работы коридора 28 июля зону АТО покинуло уже более 6 тысяч мирных жителей. По вопросам работы гуманитарного коридора можно обращаться на телефон горячей линии для помощи беженцам Сватова 050-159-12-94. Для обеспечения безопасности мирного населения, покидающего зону АТО. передвижение жителей из города счастья организовано под защитой силовых структур и спецподразделений Украины. Покупать сегодня доллары дороже 13 гривен невыгодно. Об этом с трибуны парламента заявила глава Национального банка Валерия Гонтарева. Она подчеркнула, что экономических предпосылок для девальвации нет. И в то же время отметила, что регулятор намерен придерживаться гибкого валютного курса. Позицию руководителя НБУ поддержали и эксперты. У Национального банка достаточно инструментов для стабилизации ситуации, заявила Валерия Гонтарева с трибуны парламента. Сейчас регулятор применяет рыночные методы, но если понадобится, готов использовать и более жесткие административные. Поэтому хочу предупредить всех, кто прибегает к паническим настроениям, что все, кто скупает валюту по завышенному курсу на теневом рынке, скоро будут об этом сожалеть, потому что НБУ стабилизирует систему уже в ближайшее время. Глава НБУ еще раз подчеркнула, экономических предпосылок для обесценивания гривни нет. По итогам августа прогнозируется положительная сальда платежного баланса, учитывая факт ожидаемых поступлений от мирового банка в размере 500 миллионов долларов и второго транша МВФ на миллиард четыреста пятьдесят миллионов, а это значит, что в страну придет много валюты и гривня укрепится. Всем понятно, что никаких экономических факторов для курса 13 или 13.50 не существует. Это только панические настроения. Все понимают, что курс очень отошел от своего сбалансированного уровня. Даже если брать во внимание военные действия, сбалансированный курс на сегодня остался на уровне 11.50-11.90 гривен за доллар. С председателем Национального банка согласны и экономисты. Говорят, экономических предпосылок девальвации действительно нет. Политическая нервозность, напряжение на Юго-Востоке, два главных фактора, влияющих на настроение рынка. Подливают масло в огонь и опасения по поводу возможного вторжения России на территорию Украины. Свое слово, как обычно сказали и спекулянты. Никаких экономических оснований для того, чтобы сегодня курс уходил за 13, нету. Есть только какие-то психологические ожидания, которые базируются на спекулятивном интересе или спекулятивных каких-то ожиданиях, ни больше, ни меньше. Все-таки где-то между 10 и 11, вот, не 8, конечно, вот, но где-то 10-11 – это тот, тот реальный курс, который, в принципе, сегодня мог бы удовлетворить и экспортеров, с одной стороны, и импортеров. Вот. И то, во что вложился рынок. Гривня уже достигала отметки 13. Это было в апреле. Тогда даже без вмешательства Нацбанка курс вернулся к 11-11.50. Похожего сценария эксперты ожидают и в этот раз. Экономических причин сейчас нет для девальвации гривен. Вот. Потому что у нас платежный баланс в хорошем состоянии находится гораздо лучше, чем он был в прошлом году. Уже даже позитивный, есть позитивный баланс по торговле товарами. То есть у нас экспорт превышает импорт. Это значит, что у нас должен быть приток валюты больше, чем отток. Котировки по гривне доллар закрылись на отметке 1360, однако эксперты утверждают, есть все основания для того, чтобы в ближайшие дни они пошли вниз. Роман Кофтон, Виктор Сенкевич, Александр Котельников, Олег Павлюченко, БТБ. Швейцария отменила участие российской пилотажной группы «Русские Витязи» в авиашоу, которое состоится в конце августа. «Витязи» должны были стать гвоздем программы, приуроченной к столетнему юбилею военно-воздушных сил Швейцарии. Теперь же из-за политики ЕС, направленной на ограничение военных контактов с Россией, пилоты остались не у дел. Напомним, что у Федерации уже возникали трудности с участием в авиасалонах. Так, россиянам не выдали визы для участия в главном британском шоу года в городе Фарнборо. Ну а далее на БТБ анонс. Оставайтесь с нами. До встречи. Кабмин на своем заседании рассмотрит изменения в закон об обороне Украины. Как повлияют колебания курса гривни на стоимость продуктов? Ответ на этот вопрос дадут эксперты в отрасли финансов и аграрного сектора. Как упростить и удешевить ведение бизнеса? Министр экономического развития Павел Шеремета презентует концепцию реформирования системы регуляторной политики. Сегодня в Германии вспоминают жертв Берлинской стены. 160-километровое сооружение начали строить в 1961 году, снесли стену в 1989. За 30 лет не менее 125 человек погибли, пытаясь бежать из Восточного Берлина в Западный. Отцу кубинской революции Фиделю Кастро сегодня исполнится 88. На центральной площади Гавана будут организованы концерты и аудиовизуальная экспозиция. На ней представят редкие кадры из жизни политика, а также значимых событий в истории Кубы.